С вами Карина, и сегодня я снимаю свое видео покупки для ЛД, ну и разные покупки в канцелярии не только для ЛД. Итак, как бы, извините сразу прошу прощения за посторонние звуки, это фильм идет, ну ладно. Итак, начнем с декоративных скотчей. Ну некоторые вы уже видели, некоторые нет, ну все-таки покажу уже. Итак, первый это вот этот вот. Он с птичками и листочками, я сейчас покажу. Вот такой вот этот скотч, типа он с птичками и листочками и типа розочкой вот этот. Ну вот такой он прикольный, здесь 2 метра, стоил, он 40 гривен, не знаю сколько в рублях будет. Ну, мне кажется, он немного даже дорогой был. Ну, вы поняли так, далее идет вот такой вот скотч и с зайчиками. Белый фон и разноцветные зайчики. Вот. Далее вот такой с цветочками. Да, и кстати, каждый вот этот скотч у меня их 5 штук похожих, разных. Сейчас я покажу. Вот такие с флажками. Очень красивый, он, он вообще мой любимый. Далее с шариками, которые у меня уже был, но этот новый ничего, он мне очень тоже нравится. И далее вот такой вот с подарочками. Ой, извиняюсь подарочками. Он тоже один из моих самых любимых. Вообще, мне все нравятся. Эти пять скотчей, вот эти все пять штучек, мне прислала бабушка из Тернополя. Она говорила, каждый скотч вот такой вот... Они как бы по отдельности продавались, и каждый такой вот стоил по 20 гривен. И здесь вроде бы 5 метров, мне кажется. Просто я купляла набор с вот такими, и там был каждый по 5 метров. Ну, вы поняли, который у меня, кто смотрел мои видео, уже знает. Так что мне кажется, здесь где-то метров 5, если больше, то больше. Ну, очень мои, мне очень нравится. И остались только два декоративных скотча. Это вот такие вот, как бы, обычные скотчи. Но они как бы немножко розоватые и зеленоватые. У меня как бы был уже вот такой вот, но я его подарила своей лучшей подружке. И купила себе такой же, что и такой и зеленый. Он стоил 4 гривны 50 копеек. И здесь, ну, ну, намотка большая, мне кажется, да. И они очень тоненькие. Тоже мне это нравится. Так, и, кстати, да, что вот этот скотч я хочу сказать, то, что, чтобы он больше виднился, нужно пару раз намотывать именно вот этот скотч, пару раз, и тогда он лучше будет виден. Итак, декоративные скотч у меня все. Далее пойдут наклейки. Итак, это я сегодня купила своей подружке. Я только полчаса назад пришла домой, как бы, вот такие с бабочками. Кстати, что мне нравится именно вот этих наклейках, что сзади вот такие вот стикеры по три штучки обычно, да. Ну а здесь как бы картинка и стикер. Очень классные. Поэтому я эти наклейки как бы очень часто купляю. И еще точно такие, как вот эти наклейки, сердца вот такие. Только я их бы как бы обрезала, потому что они... У меня все наклейки хранятся в конвертике, и эти наклейки не вмещались туда, так я их перерезала. Эти я тоже буду перерезать. И эти, в этих тоже были сзади стикеры маленькие. Вот такие. И так далее идут блестки. Вот такие вот розовые. И вот такие золото-белые. Такие вы поняли, вот эти немного больше, вот эти меньше. Ну, вы поняли, короче, что здесь рассказывать. А, да, забыла сказать. Вот эти вот стоили вроде бы, ну, до 10 гривен где-то. Или 6, или 9, не помню. Эти с сердечком точно так же. Так, это я купляла в книжном магазине, как бы там все для констовара тоже есть. И книжный. Так, а вот эти, да, вот эти стоили 24. Ну, стоили. А вот эти 15. Вроде бы. Да, вот эти 15 гривен. Так, далее идут вот такие вот наклейки. Я их купляла в Ашане в Киеве. Вот такие вот прикольные. Они стоят 9 гривен, недорого так. Там были и монстры, всякие пироженка, ну что-то я вот эти захотела, да. Так, наклейками все. А, да, еще здесь наклейки. Ну, это как бы были, в принципе, 3D, а эти обычные. Итак, это обычный, типа, фон. Типа скраб-бумаги здесь, оно отклеивается, он клеящийся бумага. Далее наклейки с фиксиками. Здесь как бы были два листа, но я их тоже обрезала, потому что они не встречались в мой конвертик, и здесь много с фиксиками. Это вообще наклейки из альбома, раскраски э, раскрашки с фиксиками, но это как бы мои сестры купляли. Ну и я взяла, короче. Она все равно их рвать будет, в принципе. Да, здесь много с фиксиками у меня. Да. Так, дальше у меня идут, типа, на День Святого Валентина. Я их уже использовала, как видите. Много уже где. На День Святого Валентина я обычно их купляла на открытки и на свою страничку в ЛД. Так, ну и дальше сразу покажу вот такие вот с животными. Какая интересная обезьянка. Так, с животными, как бы э, с Фроузен, Холодное Сердце и с Ральфом. Я уже две наклеечки использовала, ничего. Они очень классные, тоже все. Так, ну и с наклеек это все вроде бы. Да, это все. Ну, далее у меня двухсторонний скотч обычный. Эм, вот такая вот стерочка Я купила таких две штуки Как бы одинаковые В форме конфетки Стирает она хорошо эм, Господи, опять забыла сказать Вот эти каждые наклеечки стоили по 2,50 Гривны, не рубля а стерка стоила 3 гривны Ну, дорого, но все-таки нормально Как терочку Далее вот такой вот блокнотик. Его я купила в Ашане. Он стоил 11 гривен. И с копейками что-то там было. Он просто типа блок с листами, можно даже сказать. Просто блокнотик или блок с листами можно его использовать. Очень красивый. Вот такой. Он мне нравится. И довольно дешево, мне кажется. Так, дальше я купила вот такой вот конверт. Так. ну как бы декоративного скотча здесь не было, это я уже поприклеивала его конверт, конверт это тоже я все поприклеила, ну, как бы был обычным. внутри, ну как бы да внутри вот такая вот открыточка типа мы везем с собой, кота здесь написано написано, но там были раз, разные самые. И это типа открыточки с Жизелькой знаете, кто не знает, очень красивые были. ну и здесь, например, можно написать с днем рождения, открыточка или за Днем Святого Валентина, тоже в любое можно написать. Они очень красивые, я купила такие три штуки. Одну я подарила своей подружке на день рождения, в пятницу я у нее была на день рождения, а другой бабушке на день рождения. Вот такой конвертик. Да, и они, он стоил 4,50 вот в таком маленьком салофанном пакетике. Итак, далее идут, идут, идут стикеры. И первое это вот такие вот ладошки. Они стоили 14,25. Вот такие я сейчас покажу. Эти стикеры я купила сегодня. И здесь довольно много. Да, много здесь. Как только пришла, уже с подружкой как гуляла. И так далее. Вот такие вот. Тоже я их сегодня купила, когда с подружкой гуляли. Часики. Они вообще из Алиэкспресс, я так поняла. Вот такие вот часики. Там были еще красные, типа, но мне эти понравились. И здесь ни много, ни мало. Ну, мне сойдет даже много мне. И они стоили 25 гривен вроде бы. Да, 25-26, что-то такое. Их я купила у Виват Канцелярии, вот там. Ну, это довольно дорогой магазин. Но они мне очень понравились, и поэтому я их купила. Так. Далее идут мои... Та покупка, за которую я ну, настолько довольна, вообще супер. Это вот такие вот стикеры. И, кстати, они такие пластмассовые, такие, ну, не бумажные, а как бы не пластмассовые. Ну, короче, такая прикольная пленочка, типа. Их здесь в каждом столбике по 12 штук. Они стоили 35 гривен, довольно много, дорого немножко даже. Но они мне настолько понравились, что я их не могла не взять. Ну вот в таком виде они распечатанные Вот такие вот э, Здесь типа с птичкой И написано внизу, вот здесь как бы лав Вам не очень хорошо видно и Сеточка, как видите Здесь слоненок Лузкий, вроде бы Мишка хэппи и зайчик Дрим dream. Dream, dream. Они вот такие вот Полу, мне кажется, немножко прозрачные Но они вообще идеально Шикарные, я именно <съем> самая больше довольна так, дальше я купила вот такие вот стикеры Их я уже купила неделю назад Или где-то так, просто я не помню Показывала вам или нет Самые обычные стикеры здесь немного эм, Не помню Вроде бы 15 гривен стоили Или что-то такое 15 гривен, где-то так Их я купляла в Эрудите И далее тоже Очень классные стикеры, которыми я очень довольна Это вот эти Я их купляла в Ашане вообще Но они как бы есть и в Ватт-канцелярии у нас похожие на вот эти вот. Это две вот такие, они тоже вроде бы из Алиэкспресс заказывали там, ну, просто по-китайски так, все, что у меня по-китайски, это Алиэкспресс, мне кажется. Итак, вот такие вот типа, их здесь довольно много, вот. Одна такая штучка стоит 18 гривен, но это в Ашане, а я эти две я купляла в Ашане, а как бы в канцелярии я видела похожие, и там они стоили по 22 гривен. Ну, как бы дешевле, аша, не куплять. В принципе, цена не очень такая огромная, как. Ну, они очень классные, мне кажется, суперовые, вообще. Какое уже длинное у меня видео. Итак, далее, что я купила, это тоже я очень рада. Вот такие вот полуапельсинки. Как все знают, они раскрываются классно. В наборе, как бы, с апельсинками был лаз крепко. И как бы. Это сеточка такая, чтобы ее обмотывать. И сегодня я купила вот такие ананасы. Суперовые, что они не, не очень хорошо раскрываются. Как бы середина что-то раскрылась, а дальше что-то не очень. Ну, да, оно раскрывается, просто надо как-то специально там, что ли. Ананасы и апельсины. Как бы апельсины немного меньше, чем они. Ананасы. Я не пойму, мне в магазине сказали это ананасы, но мне что-то похоже, что это апельсины, только это мандарины, а это апельсины. Короче, не буду, знаю, там зацикливаться. И далее, ну, стикеры кончились, и далее у меня мама на День Святого Валентина подарила вот такую вот коробочку, очень красивую. Она купляла ее в юности, там 35-45 гривен, ну, как бы, там были и квадратные, и маленькие, смотря какая коробочка. Я там тоже купила. И так далее. Но вот эти вот все это у меня уже были. Я просто поставляла. Далее типа декоративных скотчей. Э, вот такие вот ленточки разные с цветочками. Вот с этими. Кружево и все такое. Короче, мне очень интересно. И так мы подходим к концу. И дальше у меня идут вот такие вот как бы штуки. Как сказать? типа оберточная бумага на подарки. первое это с велосипедами, раскрывать их не буду, вам так видно, с велосипедами вот такими. вторая это с бабочками и третья такая же как они, это вот такие вот пони пони и у меня точно такая же была с лавами, она внутри, я их смотала вместе с велосипедами, но не буду открывать, они обычные лавы, как вот эти велосипеды очень похожие, эти все штуки я купляла в Адсенсе, там они стоили 11 гривен, и как ни странно, посмотрите, вот тоже я купила сегодня, это вот такие вот сердца, и как бы смотрите, они намного больше... Две стороны от этих. И как бы крупнее. Там намотки намного больше. чем. И они стоили 8 гривен, а эти 11. Ну, 20 наружу. И как бы вот такая еще вот типа ткани газета фиолетовая. Ну, это все. Если вам понравилось мое видео, ставьте лайк. И подписывайтесь на мой канал. И не забудьте поставить свои комментарии насчет этого видео. Ну, всем пока.